поднимается на цыпочки, срывает с дерева плод. И Иван Алексеевич глядит на него с земли, бархатистый, мягкий, точно ее живот, из темных аллей любви. Взяв как утость непременную шаль, как и все женщины до и после нее, она повторяет: «Мне ничего не жаль, особенно жить себя самой». Кузнечик стрекочет, лето дрожит и плывет, банным сереньким дымом, паутинкой в траве. Варит варенье, вишневый лист пытается перейти его вброд, но засыпает, нет, погибает под русской пеной дней. Тление бывает так сладко, яблоко так свежо, что невозможно, то хорошо. Время котом на груди свертывается сыто, урчит. Слышишь, густая осень, это ведь мы почти. Рыбными косяками косо идет листва, я забываю все, что она унесла. Вновь взвесь плывет золотая по поверхности темных вод. Кто тебя, моя дорогая, потеряет еще, найдет. Знаешь, Елена, время нас не щадит. Только деревья в саду становятся выше, только осеннего света тугой накрахмаленный бинт местность лишает деталей. Про это напишешь то, что запомнишь, то есть лишь то, что поймешь. Красная душная ткань, застекленные двери и снегопад, стоящий в дверях точно дождь, и обнимающий край постели, как обнимает того, кто ушел. Жалким лицом, потерянно зарываясь, жесткие юбки простынь, еще сохранивший живое тепло. Нет, не прощаясь, а просто прощая. Ты закрываешь окно, садишься за стол, переставляя бессмысленно вазу пустую. Тело твое точно древесный стол, вниз прорастает корнями, и воздух недвижим по груди, к ночи сгущается в темную воду, ты тонешь в ней. Внутрь, в потускневшие окна, глядят олени или их тени, не знаю, уже никого нет. И прощание встает само перед тобой на колени, ты не плачь, все пройдет. Повторяю в который раз откуда-то сбоку, и последнее яблоко вверх подкидывает восход самому далекому облаку за щеку. Ахнешь, а вот и жизнь прошла. С чаем ночным в багете кухонного окна осень и осень на свете. Листья летят, облетят, как облетают листья, ибо всему свой сад гипсового гарниста. Серый асфальт и глушь, мокрых заботов, горе, веток течет тушь, ты навсегда не у моря. Парка, которая из греческой головою манит, кивает, зовет, глухо зовет с собою прясть, непотребную шерсть, жирную точно запах. Судеб овечий вес, утяжеляя краткой встречей с самим собой, юным и полупьяным, не говори, стой, не покидай. Рано. Спасибо.